Обзор на свечи Gateron Jade Silent для магнитной клавиатуры. Цвет, конечно, у них ущербный. Тестировать буду на своей MCHOS Mix 87, хотя почему 87, если там 88 клавиш, непонятно. Приехали в запечатанной коробке прямо с Китая. По заявлениям китайцев, они бесшумные и абсолютно не люфтят. Это старый. Так, момент истины. В смысле, я не заглушил звук, они реально очень тихие. Звук ущербный, напоминает то ли цоканье копыт, то ли каблуков. Вставляются они тоже достаточно плотно. А вот по поводу люфта хуйня полная. Они все люфтят, как будто пластилиновые. Конец. Блять, пиво.